Друзья, приветствую вас. Ну, вот как вы видите, происходит колбасня полная. Индекс волатильности вообще улетает. Соответственно, рынки Азии проседают. Сегодня с утра Индия проседает. Китай вообще почти на 4% в минусе. А американский фьючерс на S&P показывает отрицательную динамику. Вчера еще DAX, немецкий индекс, закрылся в минусе. Ну и нефть, соответственно, показывает падение и продолжение негатива. Даже золото продолжает проседать. Хотя, казалось бы, золото в такой ситуации, оно должно расти. Ну вот по индексу волатильности, видите, какая картинка ужасающая. Он просто улетел. Но это связано с рядом обстоятельств, в том числе с заявлением Трампа по поводу ситуации в Китае и с реакцией на это заявление. И вообще, то есть, ситуация, она все больше приближается к панике, хотя на самом деле-то там ничего такого в этой ситуации уже нет. Уже как бы, видно, что она под контролем находится, но эмоции берут свое, и плюс есть перекупленность, перекосы на рынках, соответственно, это все вот вызывает такой ужас. То есть индекс волатильности, индекс страха, он улетает. И, скорее всего, сегодня мы увидим просто мощнейшее движение вниз по рынкам. Ну вот 3000 пробили со свистом по S&P, по фьючерсу. И здесь, в общем-то, открыта дорога уже движения на сильный уровень поддержки, который находится на 2050-2060, вот сюда вот, в этот диапазон. 2150-2060. То есть вполне как бы все это дело, оно может обрушиться и полететь вот до этих значений. Ну и далее идут уровни поддержки, это 1630 и 1320. На имеющихся панических распродажах вполне как бы может быть движение вот вплоть до 2050-2150. Соответственно, это уже получается падение на 30%. И по сути это и есть уже самый настоящий кризис и обвал. Вот. Но, конечно, есть основания для того, чтобы, допустим, вот здесь вот на 2680 или вот здесь вот на 2300 хотя бы его поймали и произошел разворот. Но надо понимать, что вот цель движения, она может быть и вплоть до вот этих значений. Я не говорю, что сейчас она все повалится и немедленно сюда пролетит. Но тем не менее, то есть скорость движения, она указывает на то, что уже кризисные явления сформировались. И, соответственно, может быть вообще полный армагеддец. Вот дневные графики, видите, по фьючерсу S&P какой вид имеет. То есть это вообще просто трешак полный идет. Вот, то есть 3000 пробили и полетели еще ниже. Но здесь уже вырисовывается ближайшая цель 2650. Вот сюда, вот в этот диапазон. То есть, поэтапно, соответственно, либо вот сейчас от текущих значений до 2850 будет консолидация и отскок. Или же, если все-таки будет пробито это значение, следующая цель движения, это вот по этим минимумам идет, будет 2770. И если она не удерживается на 2770, то уже движение на 2640-2630. И вот если она уже не удерживается здесь и наступает пробой, то идет движение уже к 2000. И ситуация становится уже крайне раскаленной и критичной. Здесь еще такой момент, видите, если начинается распродажа и снижение, то процесс он принимает, скажем так, характер паники, и все подряд начинает сыпаться и лететь вниз. Вот китайский индекс сегодня показывает негативную динамику, проседание почти на 4%, то есть это указывает на то, что ситуация она в штопор впадает. Китайский индекс CSI 300 по дневному графику вот такой вид имеет. То есть, видите, открытие с гэпом, еще и продолжение снижения. То есть, это вообще страшное дело. На фоне того, что скачок индекса волатильности и проседание по Америке, еще и Китай минус 4%, то есть сегодня открытие по российскому рынку будет просто, скорее всего, трэшем. На фоне этой ситуации индекс доллара, который связан с состоянием положения всех валют относительно доллара, DXY, он, соответственно, дошел до сильного уровня 98.26. И сегодня он, наверное, попытается развернуться и опять начать расти к уровню 99,5.
Вот если не будет пробития на объеме 98.26 и закрепления, то увидим обратный ход и рост индекса доллара. Так, друзья, далее график Brent. Но на фоне вот этого Армагеддона с ростом волатильности, снижением фьючерса S&P, Азии, Китая, по нефти мы тоже видим сегодня уже повторное тестирование 50, 50,3. И вот это вот движение, оно может привести к пробою 50. Ну и дальше цель движения ближайшая будет, скорее всего, 47. Если 50 пробьет и будет закрепление. Но здесь уже указывает все на то, что это перерастает в штопор. И с учетом роста индекса волатильности пока даже невозможно сказать, что будет сегодня либо в ближайшее время разворот. То есть есть все признаки того, что ситуация она принимает признаки не паники и распродажи и полномасштабного кризиса. Поэтому здесь, конечно, лучше иметь это в виду и соответствующие инвестиционные спекулятивные решения принимать. Но по нефти все-таки видно, что она пытается сейчас отразиться от диапазона 50 с копейками. Но текущая ситуация со снижением по Китаю, ростом волатильности, снижением американского рынка, она легко может привести к тому, что 50 будет пробита и она полетит вниз. И это будет уже сегодня. На фоне этого золото находится в консолидации в диапазоне 1636-1650. Сегодня вот оно снижается. Но здесь ситуация достаточно несложная. Если будет пробито вот это вот значение 1625 на объеме, то это приведет коррекцию к уходу золота на 1610. Если движение вот в этом диапазоне 1635-1630, это будет приводить к набору позиций, консолидации и дальнейшему росту. Ну и золото получается вот либо от текущих значений, либо от этого диапазона, который лежит 1626-1630, оно попытается развернуться и отскочить к верхней границе и далее ее пробить. Если будет пробит вот этот диапазон, который находится от текущих значений 1635 до 1625 на объеме, то скорее всего будет уход вниз. Но здесь сложно сказать, то есть как будет развиваться ситуация. В кризисных случаях золото начинает расти, но здесь, как вы видите, во-первых, само золото оно уже переоценено достаточно сильно. Во-вторых, идет вообще исход из всех активов. Поэтому золото здесь будет зависеть от того, то есть оно развернется ли сейчас, начнет расти. Цель движения у него в принципе есть 1654. Или же оно пробьет вот этот диапазон, тогда как бы оно посыпется, повалится вместе со всем остальным рынком. Так, ну вот склейка фьючерса на индекс РТС, месячный таймфрейм. Сейчас вот мы, получается, пробили важный уровень 143 160 на 150. Плюс-минус, разумеется, это неточное значение. И при текущей формации вот пробили. Вполне как бы, если сейчас будет движение на 131 и пробитие 131 отсюда, то здесь уже может пойти проседание, движение на 112 тысяч. И при пробое 99 следующая цель движения это 86 800 вот сюда вот. То есть ситуация принимает необратимый характер, хаотичный. И исходя из этого надо строить стратегию своих действий. Но судя по дневному графику, вот это вот падение, оно наиболее вероятно продолжится. И ближайшая цель, которую мы можем увидеть на открытии в пятницу, это 135 800. Если не удерживается в диапазоне 135 800-135, то далее будет движение на 131 130 тысяч. Но аналогичная ситуация с индексом ММВБ. Я думаю, в ближайшее время будет пробит уровень 2850 и дальше будет движение в район 2700 и может быть даже 2560. Или же здесь будет отражение от этих уровней и, соответственно, движение вверх. Но такой сценарий сейчас видится маловероятным. Скорее всего, мы сегодня увидим пробитие.